Вы все еще ассоциируете библиотеку с пылью на книжных полках, тогда встречайте новые реалии и измените свое мнение. Будущее начинается с современного библиотекаря. Мегабит Луганщины. Для вас сегодня приготовили рассказ. Нет, не рассказ, а просто благодарность. Примите все как восхищение данных. Участие в проекте нашем славном заставило задуматься о главном, что нужно в Могут 21 веком из юзера нам делать человека. И многому у вас мы научились. Программа гимн. Перед инфограм база наших данных приобрела вид четкий, а не странный. А у диски и перчуда. Теперь мы знаем, как все и откуда нам брать, чтобы буктрейлер творить, идеи в жизнь прекрасно воплотить. И для работы с нашей громадой открыли мы проекты. Очень надо нам этот путь тернистый проходить. Мы рождены, чтоб верить и любить. А на занятиях в и железо узнали мы о многом. Так полезно бывает вдруг компьютер разобрать, в сетях локальных вместе побывать. Про клауд технологии узнали, там в облаках немного полетали. HTML и славный CSS, два языка, открывших нам прогресс. Вы научили нас себя представить и сайты, блоги наши все прославить. Вернее, пропиарить можем мы. Да, новой мы энергии полны. Спасибо всем, всем, всем. Дэвиду Михри, нам Саша с Любой очень помогли, Василий, ну а вам респект большой. Вы с нами были сердцем и душой. Одно мы можем всем вам пожелать. Мы Микобис Луганщины, нас пять. И будем ваши знания нести, а Айрексу успехом впереди. Дорогие современные библиотекари Украины! Сегодня у меня выпала уникальная возможность поздравить всех вас с этой победой. Знаете, очень много библиотекарей в Украине, но только небольшое количество людей стало победителем прекрасной программы, программы «Современный библиотекарь», которая организована программой «Библиомост». Я считаю, что это уникальный шанс, и вы его максимально реализовали. Это то, что заставляет вдохновляться, это то, что заставляет радоваться и гордиться. Особенно я горжусь за участников из Луганской области, наших прекрасных, девушек прекрасных библиотекарей, которые ни словом, а делом доказали, что они достойны этого, этого звания современной библиотеки. Спасибо вам, девчонки, большое за победу. Вы даете вдохновение и мне для работы и делитесь своими знаниями со своими коллегами. Я хочу попросить вас не останавливаться на достигнутом и делиться делиться в дальнейшем с сельскими библиотекарями с библиотекарями из шахтерских городов, с библиотекарями из областного центра, всеми теми, кто готов брать эти знания, потому что э, сейчас ответственный момент, когда заканчивается программа Библиомост, и мы ждем, кто же подхватит эту эстафету, кто, кто дальше будет лидерами этого движения, движения современной библиотеки, библиотеки как центра громады. И я надеюсь, что именно вы станете этими людьми. Спасибо вам большое за то, что вы учитесь, за то, что вы ответственно относитесь ко всем заданиям. Спасибо за ваше вдохновение и улыбку. Мы ждем вас дома, ждем с хорошим настроением, с новой информацией. И прекрасно! До встречи в Луганске! Удачи и успехов!